Крепление топливного бака для лодок с надувным дном поставляется в пакете. Кроме крепления в пакете, находится туба с тюбиком клея. Для определения точного места установки крепления, необходимо расстегнуть ремень крепления, установить топливный бак и застегнуть на нем ремень так, чтобы крепление было примерно под серединой бака. После этого уточнить положение бака в лодке. Затем отстегнуть и убрать топливный бак, обвести карандашом основание крепления. Для удобства работы выдавите немного клея в подходящую емкость. Так удобнее набирать необходимое количество клея на кисть. Протрите растворителем обе склеиваемые поверхности. Нанесите клей тонким слоем на основание крепления топливного бака и на палубу по предварительно сделанной разметке. Оставьте клей на 15-20 минут. Прогрейте феном склеиваемые поверхности до температуры примерно 40-45 градусов. Затем приложите основание на палубу по разметке. Разглаживая от центра в края, прижмите основание, избегая образования пузырей. Плотно прикатайте основание шпателем со скругленными кромками. Через сутки креплением можно пользоваться.